сих пор ебашит храпака. Ебаши, Свет. Похуй. Остался единственный случай. Ёбнуть ее ногой. Больше ничего. При просмотре этого видео все будут думать, что мы издеваемся над девочкой, которая просто спит, подобрав какой-то храп безумный. Но это не так. Это 100% правда. Я даже не буду его отредактировать видео или что-то в этом роде. Я выложу тупо, чтобы вы все видели. Мальчики, берегитесь. Если вам достанется такая жена, то вы спать не будете по-любому. Потому что сейчас не спим мы. Вы не видите? Вы сами все прекрасно видите. Слышите? Мы включили свет, это бесполезно. Хотите еще можно? Наш храпун, как храпел, так и храпел. Включи ебаную музыку, чтобы все знали, что это действительно правда. Ты ее укачиваешь. Ладно, вроде бы красавица. Нихуя. Ну, туши свет. Будем ебашить ее ногой.